С каждым днем все явственнее чувствуется приближение Нового года. Традиционное праздничное оформление улиц, парков и скверов в Твери уже началось. К Новому году в городе установят 20 нарядных деревьев. По 5 в Центральном и Заволжском районе, 3 в Московском и 7 в Пролетарском. Первые новогодние ели установили в Парке Победы и в городском саду. Сейчас заканчивается их украшение. Главная городская елка появится на площади Ленина до 15 декабря. Кроме новогодних красавиц, улицы Твери украсят надувные фигуры Деда Мороза и Снегурочки, светодиодные фонтаны и праздничные конструкции.